Заброшенный дом. Я приехал рано утром, когда туман еще держался у земли. Дом стоял на отшибе, с выбитыми окнами и крышей, похожей на раскрытую пасть. Типичная локация для видео, заброшка с историей. Камеру включил сразу, чтобы снять первый кадр. Все как обычно. Пока я говорил в объектив, внутри дома что-то стукнуло. Я рассмеялся. Вот она атмосфера. Только потом понял, звук пришел из подвала, а не из ветра.